Дорогие друзья, вы на канале у Натальи Соболев в Израиле. Элвис Арон Пресли – американский певец и актер, один из самых коммерческих и успешных исполнителей популярной музыки 20 века. Король рок-н-ролла. А вы знаете, что кафе «Элвис» в Израиле единственное в мире, которому семья певца разрешила использовать его имя? На дороге, ведущей в поселок Неви-Илам возле Иерусалима, можно заметить большой красный щит с надписью «Элвис». Я вас всех приглашаю в кафе, где все напоминает об этом музыканте. Фотографии, изображения на кружках и салфетках, и даже на пакетиках с сахаром есть его портрет. В кафе играет музыка целый день, полностью состоящая из записей Пресли. Здесь можно купить кофе или чай, и чашечку получите в подарок. Стоит это 25 шекелей. Дизайн израильского кафе выдержан в американском стиле. Красные диваны для посетителей, пол в черно-белых тонах, фоновая музыка и, что не менее важно, американские блюда в меню, включая гамбургеры, которые любил Элвис. Слегка, камали? 120 шекелей, вот такая статуэточка. Последние годы жизни музыкант пристрастился к фастфуду, из-за чего сильно растолстел. Однако некоторые факты из жизни короля рок-н-ролла известны далеко не всем. Элвис Пресли имел черный пояс по карате. Любовь Элвиса к боевым искусствам длилась всю жизнь. Больше всего он любил американский кэмпо. Что случилось с музыкантом? Как он умер? Есть ли у него наследники? Я все об этом расскажу. Злоупотребление медикаментами привело к усилению депрессии и ухудшению здоровья, что стало причиной смерти Пресли. К тому же певец злоупотреблял успокаивающими лекарственными препаратами, что также негативно сказалось на его здоровье. Кто убил Пресли? Король рок-н-ролла Элвис Арон Пресли был найден мертвым в ванной в своем поместье Грейсленд 16 августа 1977 года. Причина смерти – болезнь сердечно-сосудистой системы с осложнениями в виде высокой дозы кокаина и барбитуратов. Дочь Лиза Мари является единственной наследницей его состояния. За свою жизнь Пресли заработал $4,5 миллиарда. Несмотря на продажу всего имущества отца, Лиза Мари Пресли все-таки оставила за собой знаменитый особняк Грейсленд в американском штате Теннесси, в котором певец умер в 1977 году. За свою карьеру Элвис Пресли исполнил более 700 песен, но не написал ни одной. В 8 классе получил 3 по музыке. Более того, за всю свою жизнь он так и не выучил нотную грамоту. Кроме своей музыкальной карьеры, Элвис довольно активно снимался в кино. За свою жизнь Элвис снялся в 31 художественном фильме, однако ни один из них ни разу не был номинирован на премию «Оскар». В 70-м году Элвис Пресли встретился в Белом доме с Ричардом Никсоном. Инициатором встречи выступил сам музыкант, предварительно пославший президенту США 6-страничное письмо, в котором выразил желание стать агентом-посредником в борьбе с наркотиками и психотропными веществами. Во время встречи с Никсоном Пресли обвинил Битлз в их антиамериканских настроениях. Музыканты открыто выступали за легализацию наркотиков и против войны во Вьетнаме. В свою очередь, Никсон напомнил Пресли о том, что агент-посредник должен говорить только правду. Он назначил музыканта
полномочиями специального агента. Натуральный цвет волос Элвиса Пресли был не черный. Оказывается, Пресли был темным блондином, но стал красить волосы после съемок в фильме «Люби меня нежно». Пресли сделал пластическую операцию носа после того, как вернулся из армии. В конце жизни весил 117 килограмм. Элвис был обладателем черного пояса по карате. Пресли был первым популяризатором карате в Америке. По иронии судьбы, жена артиста Присцилла Пресли ушла от него к тренеру по карате. Элвис стал мировой звездой, изъездил с гастролями все Соединенные Штаты, снялся в десятках голливудских фильмов, записал бесчисленное количество пластинок, получил 2 премии Грэмми. Конечно, любопытно узнать, был ли он евреем. Элвис носил на шее крест и звезду Давида. «Я не хочу упустить рай из-за пустых формальностей», — говорил он. Любил оружие. Его состав насчитывал 37 стволов. На концертах в 70-м году он даже выходил на сцену с 2 револьверами. Любимые блюда Элвиса – свиная отбивная и яблочный пирог. На этом бы я закончила, но есть еще одно предположение о смерти певца. В крови Элвиса Пресли обнаружены 22 вида различных лекарств. Это может говорить о самоубийстве певца. Лечащий врач Джордж Никопулос рассказал о другой причине. У Элвиса был хронический запор, причиной которого стало неправильное питание и чрезмерные нагрузки. Элвису было 42 года. 12 января 23 года умерла дочь при таких же обстоятельствах. И причина смерти – непроходимость тонкой кишки из-за спаек, рубцов, возникших в ее организме после хирургии и по снижению веса. Ей было 54 года. Наследство Элвиса Пресли перешло уже внукам. Но это уже другая история. На этом я не прощаюсь с вами, а говорю вам до новой встречи.